Krishna
Сейчас я бы хотел, чтобы мы немного помолились. Здесь. Да, можно сесть сюда немного. В сторонника. Сегодня мы прощались с одной матушкой, которую звали Гита Галинда. Это она, Давайте сейчас немного помолимся Господу, поскольку воспевание святого имени очень могущественно. Я помню, однажды у нас в Новороссийске одна девушка, она пришла, попросила отпеть ее брата. Он был немного, не был преданным, но она была другом сознания Кришны. Он оставил тело, и она попросила в честь его что-то сделать. И мы решили провести киртан. Мы провели киртан, попросили всех молиться за эту душу. На следующий день, но ее не было на этом киртане, она сама не могла приехать. Она попросила устроить пир и спеть в честь него. На следующий день она приехала с очень широкими глазами. Она стала говорить: знаете, работает. Он пришел ко мне во сне. И он был очень спокойный и блаженный. И он говорит: спасибо тебе огромное. Со мной все в порядке. Не беспокойся за меня. И ушел. Поэтому воспевание святого имени очень могущественное. Поэтому мы сейчас должны помолиться за прекрасную преданную, которая воспевала святые имена, была примерной хозяйкой, воспитала твоих сыновей, воспевала 32 круга, 16 кругов за своего сына, который служил в армии. Была очень хорошая, примерная, преданная. Давайте помолимся Кришне, чтобы он забрал ее себе домой. Харе Кришна. Hare Krishna
Hare
Hare
Krishna
Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare.